Уж небо осенью дышало, уж реже солнышко блистало. Короче, становился день, лесов таинственная сень с печальным шумом обнажалась. Ложился на поля туман, гусей крикливых караван тянулся к югу. Приближалась довольно скучная пора, стоял ноябрь уж у двора. Мероприятие в день 221 годовщины со дня рождения Александра Сергеевича Пушкина в этом году проходит не совсем стандартным способом. Онлайн-марафон произведений «Жизнь и творчество Пушкина» опубликовали дети в своих социальных сетях, где прочитали произведения любимого писателя. Цветок засохший, изуханный, забытый в книге, вижу я. И вот уже мечтою странной душа наполнилась моя. Голод пышный, голод бедный, дух неволи стройный вид, свод небес зелено-бледный, скука, холод и гонит. Сижу за решеткой в темнице сырой, скормленный в неволе орел молодой. Мой грустный товарищ, махая кривом, кровавую пищу льет под окном. Испугался бесенок, да к деду рассказывать про балдову победу. А балда опять над морем шумит, да чертям веревкой грозит. Да рукой раз закинул мне, пришел мне в здравую морскую. В третий раз закинул мне, пришел мне вот с одной рыбкой, с непростой рыбкой, золотой. С 6 по 21 июня не только дети смогут поучаствовать в третьем муниципальном фестивале «Пушкинфест». Каждый взрослый также сможет принять участие в поэтическом мероприятии, чтобы продемонстрировать свой талант. Безумных лет. Угасшее веселье мне тяжело, как смутное похмелье. Но как вино, печаль минувших дней в моей душе, чем старе, тем сильней. Мой путь уныл. Сулит мне труд и горе, грядущее, волнующее море. Также в этом году состоится онлайн-конкурс рисунков по мотивам произведений писателя Золотого века «У лукоморья» Евгений Онегин «Золотая рыбка». Все эти произведения до боли знакомы каждому. Именно поэтому участие в подобных фестивалях с каждым годом набирает популярность. Нужно сказать, что на сегодняшний день уже поступило около 40 заявок. Я думаю, их будет очень много. Люди активизировались. И вообще этот фестиваль очень любят дети, но в этом году участвуют, я думаю, уже и взрослые участники. Пришли заявки от детей. Так что приглашаем наших читателей и всех жителей Калтанского городского округа присоединиться к фестивалю. Если вы хотите принять участие в фестивале «Пушкинфест», то вам необходимо прислать фото и видео на электронную почту библиотеки города Калтан с пометкой на фестиваль или опубликовать в социальной сети ВКонтакте на странице сообщества библиотеки не позднее 21 июня. По завершению фестиваля организаторы подведут итоги, и наиболее отличившиеся участники будут награждены дипломами и благодарственными письмами в электронном формате. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том, и днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песнь заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. There's a green log by the bay, on the oak a chain of gold, along at night and day, walks round on the chain of old. To the right is Prince's son, to the left to tell everyone. Malva's ree, the woodpecker's white, in the leaves a mermaid hides. Бурхваль, тут зумс, геш принц терьяген, und wenn de wellen donner schlagen, im Führot auf den Ufersand, da mag der Bart den Meergott zeigen. Da sieht man 30 Recken steigen, geharnisch an den Odenstand. Là un beau prince, homme de parole, fait prisonnier en grade spotroir. Là dans le pio, un vieux sorcier se vole, despoule les mers et les bois. Il porte un captif, tout le monde le voit. Là dans le cœur, la belle princesse pleure, le loup se sent fidèle serviteur.
Там ступа с бабою Егой идет-бредет сама с собой. Там царь Кощей над златом чахнет. Там русский дух, там Русью пахнет. И там я был, и мед я пил. У моря видел дуб зеленый, под ним сидел. И кот ученый свои мне сказки говорил. июня 2015 года в Калтане открыли Пушкинский дворик. Новая достопримечательность, посвященная великому классику, располагается у здания детской библиотеки. В его благоустройстве активное участие приняли местные предприниматели, а появился он по инициативе депутатов городского округа. Приятное место отдыха появилось у жителей. Почитать и отдохнуть теперь можно в Пушкинском дворике. Здесь установили бюст поэта, дуб, цепь и, конечно, фигуру ученого кота. Изящную лавочку и другие элементы изготовил местный мастер. Мероприятие было приурочено к году литературы и Пушкинскому дню России. А в 2019 году, ко дню рождения Александра Сергеевича, в Пушкинском дворике был установлен новый арт-объект «Золотая рыбка». Он стал прекрасным дополнением к установленным здесь ранее ученому коту и скамейке.
полей широких, вон он льется. Здравствуй, Дон, сынов твоих далеких. Я привез тебе поклон. Как прославленного брата реки знают тихий Дон. От Аракса и Евфрата я привез тебе поклон. Отдохнув от злой погони, чуя родину свою, пьют уже донские кони арпачайскую струю. Приготовь же Дон заверным для наездников лихих, сок кипучий искометный виноградников твоих. Александр Сергеевич Пушкин. Стихотворение «Няня». Подруга дней моих суровых, голубка дряхлая моя, одна груши лесов сосновых, давно, давно ты ждешь меня. Ты под окном своей светлицы горюешь, будто на часах, не медлит по минуте спицы в своих наморщенных руках. И видишь забытые ворота на черный отдаленный путь. Тоска, предчувствие, заботы теснят твою сейчас на грудь. Да чудится тебе. Дуб зеленый, золотая цепь на дубе том, и днем, и ночью ход ученый, все ходит по цепи кругом. Идет направо, песни заводит, налево сказку говорит, там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на невидимых дорожках следы невиданных зверей, избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дол видений полный, там озарея прихлынут волны, на брег песчаный и пустой, и птицы видите прекрасных, на чередой из вод выходит ясных, и с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом меняет грозного царя, там в облаках перед народом, через леса, через моря, колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабой-ягой идет, бредет сама с собой. Там царь Кощей над златом чахнет. Там русский дух, там Русью пахнет. И там я был, и мед я пил. У моря видел дуб зеленый, под ним сидел. И кот ученый свои мне сказки говорил. Три девицы под окном пряли поздно вечерком. Кабы я была царица, говорит одна девица, то на весь крещеный мир приготовила я пир. Кабы я была царица, говорит ее сестрица, то на весь мир одна наколола я полотна. Кабы я была царица, третья молвила сестрица, я для батюшки царя родила богатыря. Только вымолвать успела, дверь тихонько заскрипела, и светлицу входится стороны той государь. Во все время разговор он стоял под забором. Говорит он, будь царицей, и ради богатыря мне к исходу сил.
Александр Сергеевич Пушкин. Ты и вы. Пустое вы сердечным ты, она обмолвясь заменила, и все счастливые мечты душе влюбленной возбудила. Пред ней задумчиво стою, свести очей с нее нет силы, и говорю ей, как вы милы, и мыслю, как тебя люблю. Александр Сергеевич Пушкин. У лукоморья. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том. И днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песню заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведанных дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дол в видении полны. Там на заре прихлынут волны на брег песчаный и пустой. И 30 витязей прекрасных чередой из вод выходят ясно. А с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом приняет грозного царя. Там в облаках перед народом, через леса, через моря, колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а серый волк ей верно служит. Там ступа с бабою-ягой идет-бредет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет, там русский дух, там Русью пахнет. Под окном прали поздно вечерком. Кабы я была царица, говорит одна сестрица, то на весь крещеный мир приготовила я пир. Кабы я была царицей, говорит ее сестрица, то на весь бы мир одна наткала я полотна. Кабы я была царица, говорит одна сестрица, я б для батюшки царя родила богатыря. Только вымыть успела, дверь тихонько заскрипела, и в светлицу входит царь, стороны той государь. Во все время разговора он стоял позадь забора. Речь последняя по всему полюбилась ему. Здравствуй, красная царь. Девица, говорит он, будь царицей и роди богатыря мне к исходу сентября. Вы ж, голубушки, сестрицы, выбирайтесь из светлицы, поезжайте вслед за мной и за сестрой. Будь одна из вас качиха, а другая повариха. В сени вышел царь-отец, все пустились во дворец. Царь недолго собирался, в тот же вечер обвенчался. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том. И днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песен заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь, ты туч, ты волну синя море, всюду веешь на просторе, не боишься никого, кроме Бога одного, а лед каждый не в ответе,
и виток легли на свете. Ты царевна была вдоль, я жених ее, постой. Отвечает ветер буйный, там же речка тихоструйный. Есть высокая гора, неглубокая нора. Стой, нагревать не печаль, гроб качается хрустали. На цепях между столбов, и видать ничьих следов. Вокруг того пустого места в том, как будто я невеста. Три девицы под окном пряли поздно вечерком. Кабы я была царица, говорит одна девица, то на весь крещеный мир приготовила я пир. Кабы я была царица, говорит ее сестрица, то на весь вид мир одна наткала быть полотна. Кабы я была царица, третья молнила сестрица, я для батюшки царя родила богатыря. Сергеевич Пушкин. У Гаморья дуб зеленый, золотая цепь на дуб бетоне. Днем и ночью кот ученый все ходит по сопи кругом. Идет направо, песни заводит, налево каски говорит. Там чудеса, там леший бродит. Ушалка на ветвях сидит, там... Там по невидимым дорожкам следы невидимых зверей. Избушка на курных ножках стоит без окон, без дверей. Мимоходом пленять грозного царя. Там в облаках перед народом через леса
пел, и кот ученый свои не сказки говорил. Настоящее уныло, все каменно, все пройдет, что пройдешь, то будет мило. Я к вам пишу, чего же более, что я могу еще сказать? Теперь я знаю, ваша воля меня презрением наказать. Но вы к моей несчастной доле хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. Сначала я молчать хотела. Поверьте, моего стыда вы не узнали б никогда, когда б надежду я имела хоть редко, хоть в неделю раз в деревне нашей видеть вас, чтоб только слышать ваши речи, вам слово молвить. Все думать, думать об одном, и день и ночь до новой встречи. Но, говорят, вы нелюдим, в глуши, в деревне все вам скучно, а мы ничем мы не блестим, хоть вам и рады простодушно. Зачем вы посетили нас? В глуши забытого селения я никогда не знала б вас, не знала б горького мучения. Души неопытной волнения смирив со временем, как знать, по сердцу я нашла бы друга, была бы верная супруга и добродетельная мать. Другой. Нет, никому на свете не отдала бы сердце я, то вышним суждено в совете, то воля неба, я твоя. Александр Сергеевич Пушкин. Отрывок из сказки о мертвой царевне и семи богатырях. Братья милую девицу полюбили. Не светлицу раз, лишь только расцвело. Всех их семеро вошло. Старший молвил ей: девица, знаешь, всем ты нам сестрица. Всех нас семеро тебя, все мы любим за себя. За тебя мы все бы рады. Да нельзя, так Бога ради. Помири нас как-нибудь, одному женой будь, причем ласковой сестрой. Что ж качаешь головой, аль отказываешь нам, аль товар не покупцам? Ой, вы молодцы, честные, братцы вы мои родные, им царевна говорит. Кулюгу пусть Бог велит, не сойти же вы мне с места, как мне быть, ведь я невеста. Для меня вы все равны, все удалы, все умны, всех я вас люблю сердечно, но другому я навечно одна. Мне всех милей королевич Елисей. Братья молча постояли, да в затылке почесали. Спрос не грех, прости ты нас, старший молвил поклонись. Коль так, не заикнусь, уж о том я не сержусь, тихо молвила она. И отказ мне на женихи поклонились, потихоньку удалились. И согласно все опять стали жить да поживать. Александр Сергеевич Пушкин. Отрывок из сказки о попе и работнике его балде. Читает Переева Лидия. Жил-был поп, толоконный лоб. Пошел поп по базару посмотреть кое-какого товару. Навстречу ему балдар идет, сам не знаю куда. Что ты, батька, так рано поднялся? Чего ты взыскался? Поп ему в ответ: нужен мне работник, повар, конюх и плотник. А где ж мне найти такого работника не слишком дорогого? Балда говорит: буду служить тебе славно, усердно и очень исправно.
в год за три щелчка тебе по лбу. Еще мне давай вареную по лбу. Призадумался Боб. Стал себе почесывать лоб. Щелк-щелку ветерось, да понадеялся на русский авось. Боб говорит балде: ладно, не будет нам обоим накладно. Поживи-ка на моем подворье, окажи свое усердие и проворье. Вот живет балда в поповом доме, спит себе на соломе, ест за четверых, работает за семерых, до светла все у него пляшет. Лошадь запряжет, полосу вспашет, печь затопит, все заготовит, закупит. Яичко испечет, да сам же и облупит. Попадья балдой не нахвалится. Попов на обалдельше печалится. Попенок зовет его тятей. Кашу заварит, нянчится с дитятей. Только поп один балду не любит. Никогда его не приголубит, а расплате думает частенько. Время идет, вот и срок уж близенько. Поп не ест, не пьет, ночи не спит, лоб у него заранее трещит. Полукоморье дуб зеленый, золотая цепь на дубе тон. И днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песню заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветрях сидит. Там на неведанных дорожках следы неведанных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дол, видение полный, там на заре прихлынут волны, на брег песчаный и пустой, и 30 видизей прекрасных чередой из вод выходят ясных, и с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя, там в облаках перед народом, через леса, через моря, колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабой игой идет, вредет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет, там русский дух, там Русью пахнет. И я там был, и мед я пил, у моря видел дуб зеленый, под ним сидел и кот ученый. Свои мне сказки говорил. Здравствуйте, меня зовут Михальчук Максим. Я ученик 6 Б-класса, школа номер 18. Стихотворение «Что в имени тебе моем?» Что в имени тебе моем? Оно умрет, как шум печальной волны, плеснувший в берег дальний, как звук ночной в лесу глухом. Она на памятном листке оставит мертвый след подробный. Узоры надписи надгробны на непонятном языке. Что в нем забытого давно в волнениях новых и мятежных? В твоей душе не даст оно воспоминаний чистых, нежных. Но в день печали в тишине произнеси его тоскуя. Скажи, есть память обо мне. Есть в мире сердце, где живу я. Александр Сергеевич Пушкин. Сказка о рыбаке и рыбке. Жил старик со своей старухой у самого синего моря. Они жили в ветхой землянке. Ровно 30 лет и 3 года старик ловил неводом рыбу. Старуха привела свою пряжу. Раз закинул он в море невод. Пришел невод с одной тиной, в другой раз закинул он невод. Пришел нет с травой морской, в третий раз закинул невод. Пришел невод с одной рыбкой, с непростой рыбкой, золотой. Как взмолится золотая рыбка, голосом молвит человечим: «Отпусти ты меня, старче, в море, дорогой, за себя отдам отку». Удивился старик, испугался. Он рыбачил 30 лет и 3 года, и не слыхал такого, чтоб рыба говорит.
рыба, отпустил он рыбку золотую и сказал ей ласковое слово. Бог с тобой, золотая рыбка, твоего откупа мне не надо. Испугался бесенок, да к деду рассказывать про балдову победу. А балда опять над морем шумит, да чертям веревкой грозит. Вылез опять бесенок. Что ты хлопочешь? Будет тебе оброк, коли захочешь. Нет, говорит балда, теперь моя череда. Условия сам назначу. Задам тебе, вражонок, задачу. Посмотрим, какова у тебя сила. Видишь там сивая кобыла? Кобылу подымит-ка ты, донеси ее полверсты. Снесешь кобылу, оброк уж твой. Не снесешь кобылу, ан будет он мой. Бедный бес под кобылу подлез, понатужился, понапружился. Кобылу приподнял, два шага шагнул, на третий упал, ножки протянул. А балда ему, глупый ты бес, куда ж ты за нами полез? И руками-то снести не смог, а я смотри, снесу промеж ног. Сел балда на кобылу верхом, да версту проскакал так, что пыль столбом. Испугался бесенок, да к деду, рассказывать про такую победу. Черти встали в кружок, делать нечего, собрали полный оброк, да на балду взвалили мешок. Идет балда, покрякивает, а поп, завидя балду, вскакивает, за попадью прячется, со страху корячится. Балда его тут отыскал, отдал оброк, платы требовать стал. Бедный поп подставил лоб, с первого щелчка прыгнул поп до потолка, со второго щелчка лишился поп языка, а с третьего щелчка вышибло ум у старика, а балда приговаривал сукаризный: не гонялся бы ты, поп, за дешевизной. Любви, надежды, тихой славы, недолго не жил нас обман, исчезли юные забавы, как сон, как утренний туман. Но в нас горит еще желание, под гнетом власти роковой, нетерпеливую душой отчизны внемлем призывание. Мы ждем стомления, упования, минуты вольности святой, как ждет любовник молодой, минуты верного свидания. Пока свободою горим, пока сердца для чести живы, мой друг, отчизне посвятим души прекрасные порывы. Товарищ, верь, взойдет она, звезда пленительного счастья. Россия спрянет ото сна, и на обломках самовластия напишут наши имена. Последняя туча рассеянной бури, одна ты несешься по ясной лазури, одна ты наводишь унылую тень, одна ты печалишь ликующий день. Ты небо недавно кругом облегала, и молния грозно тебя обвивала, и ты издавала таинственный гром, и алчную землю поила дождем. Довольно, сокройся, пора миновалась, земля освежилась, и буря промчалась, и ветер, лаская листочки древес, тебя с успокоенных гонит небес.